Ми знаходимося на НСК Олімпійській, де сьогодні відбувається фінальний матч Кубку України з футболу. Грають донецький металург та донецький шахтар. Ми вирішили поцікавитися у вболівальників цих команд. Як їм подобається оновлений Олімпійський Венімін, Маріуполь, я із Києва. Мисалчевська. Я из Киева вообще Я из Донецка После реконструкции стадион просто выглядит по-новому И замечательная арена вообще для футбола всего украинского Это огромный прорыв, я считаю И мы достойно сможем провести финал Евро, потому что это очень крутой стадион Хорошо работают стюарты, вот то, что понравилось Мне кажется, Украина все-таки готова уже к Евро-2012 Сейчас после реконструкции класс все. Если сравнить с Донбасс-ареной 5 баллов и 5 баллов на Донбасс-арене был несколько раз. Там тоже хорошо, но тут более просторнее. Стадион новый, исторический матч. Разыгрывается первый трофей на этом стадионе. Вот. Я не жалею. А минусы? Ну, минусы я не могу сказать по поводу минусов. Радостно, что есть такие у нас стадионы. У фінальному матчі на Кубок України перемогу здобув Донецький Шахтар, а глядачі отримали море задоволення. Тож запрошуємо вас на НСК Олімпійський. Побачимось!